Тому довіряйте тільки собі, слухайте тільки себе, і тільки так у вас вийде. Окей, Андрюха, поради новачкам, тому що ну, вже можна з певністю сказати, що ти отримав великі виплати, маєш певну стабільність, саме психологічну і так само в доларовому еквіваленті. Поради новачкам. Що ти можеш сказати людям, які тільки починають. И взагали, какие тильки хочется спробовать в трейдингу. Первый совет, я думаю, который я хотел бы дать, это всегда придерживайтесь своего анализа и не слушайте других людей. Потому что когда ты новичок, тебе может показаться, что есть кто-то более опытный и его идея правильнее, чем твоя. То есть, условно, ты думаешь, что там график пойдет в лонг а кто-то более опытный говорит в шорт. Ты его словам придерживаешься и заходишь в шорт, а сделка отрабатывает по твоему сценарию. Поэтому доверяйте только себе, слушайте только себя, и только так у вас получится что-то. типа парады, а почему трейдинг? Почему ты выбрал трейдинг? Интересный вопрос. В товарке, к примеру, если брать мою нишу и мою сферу вообще, чем я занимаюсь, я для себя видел определенный потолок по заработкам, которому я... К примеру, дохожу, и чтобы его перешагнуть, я не знал, что мне надо делать. Я сидел, анализировал, я для себя выработал несколько вариантов, что я могу сделать, но эти все варианты я в данный момент просто не могу реализовать. Потому что один, который мне просто не нравится, я не хочу этим заниматься. А второе, то, что на него нужны большие инвестиции, и мне нужно поехать в Китай. Как мы знаем, границы закрыты, все. И поэтому я сидел, думал, что я могу делать еще помимо товарки, потому что она у меня достаточно автоматизирована. Я на нее уделяю 3-4 часа в день, и остальной день у меня полностью свободен. Я искал какие-то... Другі сфери, які мені будуть подобатися, і які будуть приносити допоможі доход. І в ітогі попав трейдинг. Трейдинг можна сказати, легко масштабувати. Ти знаходишся вдома, лише ти, графік, ринок, і все залежить від тебе. І якщо ви маєте якусь певну ціль, то звісно, що йдіть до неї, і все у вас вийде, все буде добре.